Так, я сейчас собираюсь сделать приготовить набор для изготовления и росписи барельефов из гипса. Короче, собираюсь сделать такие формочки, мотоцикла. У меня тут это гипс получается. Сейчас буду смешивать с водой. И как к приходу Алежана, где-то через 2-3 часа оно будет готово. И мы будем раскрашивать вечером. Удачи! Я сейчас покажу вам, как буду готовить. Буду перемешивать в этой посуде. Все. Вот я перемешивала гипс наш. Мне кажется, получилось жидким оно, потому что я вроде бы не всю воду это налила, но почему-то оно получилось у меня жидким. Я сейчас перемешиваю и ставлю сюда формочки. Вот из нашей смеси получились вот такие фигурки из гипса. Мы сейчас будем его раскрашивать краской. Расул, сядь сюда. Начнем раскрашивать. Привет всем. Привет всем. Вот такие мотоциклы. Я покажу сейчас Алежану, а потом он сам. Ага. Я его красным рисую. Хорошо. Сейчас вот так прям. Расул, сядь, смотри на Расул. Расул. Вот так получается у меня. Теперь все зеленым. А теперь я сам. Расул! Я только тут нарисую синий. Что? Ага, теперь я его красным нарисую. Давай. Давай я сам. Хорошо. Ага. И совсем. Теперь я сам. Колёсный? Вот так? А я не трогаю. Утёнка рисует? Нет, вот это. У него оранжевый цвет. Водички. И красный снег. Молодец. Жанна очень хорошо получается. Это какой цвет нарисовал? Красный. Красный, где красный? Вот красный. А теперь я нарисую тут желтым. Давай, по-моему. Давай я желтым нарисую. И туда оранжевым. Мяу! Что-то заканчивается у меня. Это нравится. Молодец. Теперь желтый.
похоже.